Полдень в городе был шумным, как всегда. Машины сновали по улицам, прохожие спешили по делам, и лишь один пожилой мужчина, одетый просто и не слишком опрятно, стоял у фонтана на площади. Он казался растерянным, словно искал кого-то или что-то. Несколько человек обратили внимание, кто-то позвонил в полицию, странный старик, ведет себя подозрительно. Патрульная машина подъехала быстро. 2 молодых полицейских подошли к мужчине и попросили его предъявить документы. У него не оказалось паспорта. В ответ он вежливо сообщил свое имя и протянул служебное удостоверение, ветхий кожаный футляр, уже выцветший от времени. Один из полицейских мельком взглянул, пожал плечами и решил не вчитываться. Старика вежливо, но настойчиво попросили сесть в автомобиль. Он подчинился без лишних слов. Они остановились у здания местного отдела полиции. Пока шла рутинная проверка, задержанный достал старый телефон и набрал номер, который, судя по скорости, знал наизусть. Несколько коротких фраз, и все вокруг начало меняться. Минут через 10 на площадь выехал служебный черный внедорожник с государственными номерами. Из него вышел человек в парадной армейской форме, седой, статный, с холодным взглядом. Это был действующий генерал, начальник регионального управления обороны. Его сопровождали 2 помощников. Он направился прямо к задержанному, мгновенно узнав в нем давнего товарища по службе. Молодые полицейские, наблюдавшие за происходящим, были в замешательстве. К ним подошел старший офицер и, не повышая голоса, дал им понять, что они только что задержали отставного генерала, участника секретных операций за рубежом, бывшего начальника разведывательного управления. Этот человек не просто служил родине, он стоял у истоков многих ее побед. О нем давно не писали в прессе, он ушел в тень много лет назад, добровольно отстранившись от государственной службы после смерти жены. С тех пор жил один в доме на окраине города, не пользуясь ни привилегиями, ни связями. Но связи у него остались. Он просто ими не пользовался. Как выяснилось позже, он вышел в центр города, чтобы найти своего внука, с которым потерял связь. Телефон разрядился, а документы он забыл на столе в спешке. Все выглядело не как нарушение закона, а как трагикомичное недоразумение. Наряд, приведший генерала в участок, был немедленно снят с дежурства на инструктаж. Без наказаний, но с напоминанием: не все, что выглядит незначительно, таковым является. Пожилой генерал, прощаясь, слегка улыбнулся. Он не злился. Он все понял. И ушел так же тихо, как и пришел. Этот случай надолго остался в памяти всех, кто был на дежурстве в тот день, потому что он напомнил: в любой форме может скрываться история, которую не расскажут по телевизору. И иногда за простыми жестами стоят десятилетия службы, потеря, честь и молчаливое достоинство. Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, впереди еще много интересного.